Первый этап национального проекта «Открытый мир» позволил 54 школам Украины получить доступ к современным информационно-телекоммуникационным технологиям – планшетам, ноутбукам, нетбукам. Оборудование было получено летом, а теперь, по итогам второго этапа «Открытого мира», еще 2000 школ смогут стать обладателями подобной техники. Конкурс проводится Государственным агентством по инвестициям и управлению национальными проектами Украины. Главная цель этого проекта вывести образовательный процесс на новый международный уровень. Это про профессиональный рост для учителей. Не стоит забывать о родителях. То есть благодаря внедрению новых электронных технологий, учебники, то есть портфели школьников станут легче, из них исчезнут тяжелые учебники. 23-я школа стала одной из тех, которые оказались в списке пилотных общеобразовательных учебных заведений. Нетбуки, которые мы получили, 30 нетбуков. Каждому комплексу мы получили 12 ноутбуков и получили 30 планшетов. Есть специальные кейсы для зарядки, есть человек, который их обслуживает, готовит это оборудование. И потому я считаю, что это перспектива для каждой школы и радость сегодня для всех. В 23-й школе организовано 5 мультимедийных комплексов, на каждой из которых и выделено под 12 ноутбуков. В учебный процесс смогут войти видеоматериалы, будет обеспечен доступ к интернету. Во время занятий ребята смогут пользоваться информацией с электронных ресурсов, а у учителей даже появится возможность при необходимости общаться с родителями своих подопечных. По словам Валентины Петровой, любой класс в их школе сможет пользоваться такими новшествами. Любой класс. Преград нет. То есть там есть определенные ограничения выхода в интернет, только учебные программы и тот материал, который нужен для учебного процесса. По словам главного специалиста управления образования и науки СГГА Евгении Панасенко, очень важно, чтобы в конкурсе приняли участие как можно большее количество учебных заведений. Конечно же, мы очень хотим, чтобы в нашем городе как можно большее количество школ участвовало в данном проекте, потому что это очень хорошее дело, перспективное. Мы движемся вперед. Мы, конечно же, приложим все усилия, чтобы максимальное количество наших школ участвовала в дальнейшем в втором этапе и э, участвовала в мониторинге который будет проводиться по апробации данной техники чтобы принять участие в конкурсе ученики должны сами снять авторский видеоролик на тему почему моя школа должна быть участником национального проекта открытый мир и выложить видео в YouTube. При отборе школ будут также учитываться социальная активность ребят, которые отправили видеоматериал. Объявление победителей конкурса состоится 26 ноября. Именно тогда и станут известны все 2000 школ, которые станут счастливыми обладателями компьютерного оборудования. Святослав Данилов, Виталий Козловский. Программа «Наше время».